Сейчас будем тестировать электродвигатель на 100 вольт 5 киловатт. Потребление и обороты в минуту. Сейчас состоится контрольный тест двигателя 5 киловатт на 100 вольт. При напряжении питания 25 вольт. Замерим потребление тока и обороты. Потребление 4,8 ампера. Так. Обороты 660. 690. Ну, сбросим еще раз. 660 оборотов в минуту. Потребление 4,6 ампера. Греется? Нет, вообще ледяной. Ну а что он греется?